всем привет, ребята! Сегодня с вами я, Смобрик, и сегодня со мной Тёма Плей. Всем привет! И Юце Давид. Всем привет! Да, и как вы могли понять, мы играем в 99 люлей. Получаю я почти каждый день. Да, рыбчик. Так, мы играем 99 ночей в носу. Заходите. И, ребята, я стал медиком. А я кемпер. Я теперь медик. Так не шути. Это не то, о чем вы подумали, подписчики. Да. Подписчики Смобрика. Скажу так, если смотрите на мой первый канал, там у меня, найдет классный клип. Ждите моей новой песни 99 людей. Ждите. Смобрик ворует. Я не ворую, я первое это дерево добыл. А я тут вообще курю в сторонке, тут деревца добываю. Опа, ребята, я, наверное, буду тыкву собирать все-таки. Это что за обнова? Это хэллоуинское обновление. Я буду тыкву собирать для еды, чтобы у нас еды было много. Куда собирать? Где косёр? Я думаю, где этот? Это вот сюда, я думаю, собирать. Ребят, я собираю тыкву, потому что это большая еда, то есть еды у нас будет навалом. Кстати, Смобрика, это будет, получается, твой длинный ролик, не просто на 15 минут, а на 20, как точно, потому что мы будем прям сильно развиваться до последнего. Да, ребята, к сожалению, ролик не выйдет на YouTube, он выйдет в Телеграме. Зато интересно. Смобрик, у тебя же мало места на диске. Как ты тогда собираешься снимать на 20-30 минут? Ну, посмотрим, насколько там выйдет еще. Я же галерею говорил, освободил. Ну, там много чего удалил, надеюсь? Тебе на 20-30 минут хватило. Я удалил 218 фотографий. Это же мало, Смобрик, это даже не гигабайт памяти. Не, это как раз дофига очень. Ну, посмотрим. Я с толкова пока что гашу, потому что... Вот загасит, что с самого начала так жестко? Ну, я волк напал. Так, я пока добываю кроличью ногу, потому что они нам помогут, хороший мешок взять. А я иду дерево добывать. То есть я уже добыл. Раньше мы все не понимали смысл 99 ночей, а сейчас мы реально... Кажется, ребят, на первые дни, да, вам будет скучно, и вы не будете все равно понимать смысл. Но потом вы поиграете первый раз, второй раз, третий раз. И все, ребята, вы начнете любить эту игру. Да, вас не вытащишь с этой игры. Ну, да, меня как так было. Меня Смобрик приманил сюда, сказал, ну давай поиграем. Вот. Теперь играем. Я вообще сам по своей воле. А теперь я сам по своей воле зашел. Меня никто не приглашал, я тупо сам зашел, попробовал, и, как видите, интересная игра. Так, с едой проблем не будет много. Я пошел за железом. Я добываю металл. Металл нужен для верстака, чтобы потом прокачивать инструменты. Ребята, я временно пока, потому что у меня появились дела, но я временно. Хорошо, ждем. Блин, ну почему так? Почему момент мы видос снимаем, ты так резко уходишь? Ну извините, ребят. Ребята, я нашел канистры, победа! И уголь нашел. Нормально? Только за мной волк охотится. Это ненормально. Опа! Ребята, внимание! Я нашел кое-какую штучку. А я нашел ребенка. Ты нашел ребенка, а я сейчас иду добывать нам бандажи. Да, вы не ослышались, бандажи, потому что я нашел медицину. Ну и туалет. А в туалете могут быть бандажи? Нет. Так, ребята, я нам уже добыл 3 хороших мешка. Ну, это пока что, пока вот этот мех не придет. Я бандаж нашел, пишу так говорю. Я серьезно, из сундука выбил бандаж. С мужского туалета сейчас иду в женский туалет. Ой, извините, это не в реальной жизни, я по игре говорю. В игре, да. В реальной жизни никогда не заходите. Ну да, это как-то не такое комфортное чувство, знаете. Да. Так, я добываю потихонечку металл.
домик здоровый нашел. А, ну тут уже его облутали, видимо. Дверь закрыта и все. О, нет, нормально. Опа, сундучок еще один. Я револьвер нашел, я подбираю револьвер. Ой, ребят, металла навалом, я металла много нашел. Что у тебя там код красный? У меня не кот, у меня за мной этот волк нападает. Кстати, пацаны, вы в курсе, что вышло обновление, и там ты можешь делать гардероб и переодеваться в кого-то? Ну, там, короче, можно, конечно, не во всех переодеться. О, кстати, этот смобрик, там этот пришел для кроличьей лапки. Дай мне сразу, я прокачаю. Бум, ребята, я вернулся. Кстати, надо похавать. Еда есть, еда на спавне. Еды нету там. Ладно, тыкву возьму. Ох, ребята, я голодный. Я жестко голодный. Ну, тыкву возьми, только много не ешь. Одну тыкву хватит тебе, одну тыкву. Она сразу тебя восполняет полностью голод. Так, давай, дай даже кроличью лапку. Так, вон А она. вот она. А, вот она. Все, я беру и обмениваю. Хороший мешок, да. Все, отлично. Я пошел теперь реально за настоящими инструментами. Пойду там за металлом. Я отвечаю за металл. А я отвечаю за дерево. Я тогда зайду. Только сейчас... У нас нифига нету. Объясните мне, откуда у меня 2 бандажа. Хорош же, красава. Ребят, внимание, бандажи обеспечены. Я нашел медицинскую эту больницу. Медицинскую больницу, ну да. Гениально. Учим язык вместе с Тёма Плей. Это же... на один бандаж нашел только. Блин, а что так мало? Только один бандаж. Я думал, будет много. У меня откуда-то 2. Я реально, ребят, честно говорю, я вообще типа их не брал ниоткуда. Они у меня сами появились чисто в инвентаре. Вот я когда АФК был, я пришел тупо, что вижу, у меня в инвентаре 2 бандажа. Не, ну у меня нет, у меня тоже тут 2 бандажа, потому что я первый нашел и второй. Но такого я не ожидал. Не знаю, может, мне подарили кто-то разраб. Ну, не знаю. Так, ладно, идем развиваемся неплохо. Бандажи-то ладно, есть на нас. Да. Нифига себе. Что нашел? Хороший топор. О, отлично. Так, ребята, ой, я хотел сказать, так, ребята едут. Еда едет. О, микроволновка. Нашла микроволновку. Отлично. Да, и у тебя там альфа-волк. Да. Я быстро бегать не могу, я в ловушку попался, я бегу. Так, скажи спасибо, я тебе помог, я сзади был. А, ты на него что ли натравился? Да. Только, блин, за мной теперь. Срочно еда, смобрик, срочно еда, я сейчас тыку буду хавать тогда. О, нифига себе, рифма прям. Смобрик еда, тогда я пошел тыку хавать. Так, ща я побольше еды добуду. 99 люлей. Получаю я почти каждый день. Итак, внимание, теперь у нас 22 железа. А у нас бежит еда. Уже на самом деле поздновато. Не, нормально, я нашел тыкву. Пошел тыкву искать, мужики, нормально. Тыквы нужны для того, чтобы восполнять жестко свой голод. Ребят, говорю, ядовитое там дерево добываешь, надеюсь? Поддерживаешь костер? Да, за костер я отвечаю, ребят. Так, за мной никто не гоняется, я еще один сундук нашла, мне на сундуке прям жестко везет. Ну понятно, в сундуке... Что? Еще этот... не говорю, олень бежит. А ты где вообще? О, привет. Я бегу. Ой, ёкарный бабай!
Олень, привет. Бегим. Ой, я забрал просто это железо. Ой, я только хотел над ним посмеяться. А, беги. Беги! Нормально, ставились. Так, Так, я сюда побежал. Все, уже прожили, отлично. Фух. Так, нормально. Только, блин, надо дерево еще, не только вот этот костер, а верстак тоже закидывать. Ну, хз. Я вот сейчас буду потихонечку собирать вот деревья в верстак именно. Даже не потихонечку, а вот сейчас иду. Ну, серьезно, нам нужно это все. Ну, еду у нас нормально, ребят. Еду у нас нормально, слава богу. Не, да, еда-то нормальная. Это не проблема. Опа, сундучок. Я говорю, ребят, я уже сколько сундуков нашел там. Так, Мне ребята. уже хороший топор попался и пока что револьвер. Бандаж! Вот это Так, нифига ребята. себе. Все, первые 6 дерева у нас есть. Все, ребята. Я еще одну больницу нашел. Это нормально? Хз. Что ты нашел? Еще одну больницу. И сейчас умру. Да, я умер. Мужики, я умер. Меня олень съел. У меня не олень, меня это съел. Волк. Спасите, пожалуйста. О, ребят. А, не, фигня. Пожалуйста, кто-нибудь спасите меня. Че у тебя там? Ну, сразу скажу. Меня убили. Кто? Этот волк. Я пошел, короче, в больницу, а за мной волк шел, оказывается. А альфа-волк или обычный? Обычно. Но у меня бандаж я нашел. Я говорю, у меня много бандажей. Пожалуйста, Давид или Смобрик, пожалуйста, кто-нибудь из вас спасите. Придите и спасите меня. Я уже бегу. Но мне до тебя немножко долговатенько. Просто я говорю, я не знаю, как это произошло, ё-моё. Спидран по волкам. Хутыщ. Давид, ты там это закидываешь в костер? Да, ребята. Я тут уже если что, ребята, стараюсь следить и за верстаком, и за костером, но я не успеваю. Блин, ребят, лагает немножко. Ребята, все слушал. Если что, ребята, все слышал, я все прекрасно слышал, там Тёма Плей умер. Вот. Поэтому, Да, блин, ну, извините, Смобрик. пока что я сейчас не могу. А, ты в самой больнице, блин. Да! Так, здравствуйте, до свидания, ребята. Да ёптель, моптель, ну спасите. Шпионирую, убил. Ну тебе. Я вот тут лежу, кайфую. Подбери мой один бандаж и вылечи меня. Все, дайте все остальное, я сам все сделаю. Дай я это заберу. А где? А вот Так, ребята, если что, 15 дерева уже есть в верстаке. И тем временем ролик идет уже Отлично. почти 15 минут. Ну блин, а Смобрик, а что ты хотел? Думал, это будет такой маленький ролик, да? Да не, я думаю, он будет слишком огромный. Ну блин, Смобрик, ну хоть поставь на паузу, пока мы будем развиваться. А потом в камеру, когда мы уже развимся там неплохо. Когда только паузу сделаем, или еще что-то. Или записывай все целиком тогда. Ну... Ребят, не Так, ребята, это срочная запись, меня сейчас убьют. Мы умерли. Мы 6 дней прожили, серьезно? Ребята, это что за Вы чё? Меня убили альфа-волки. Меня тоже альфа-волки убили. А меня загрызли обычные волки просто. Ладно, Мы проиграли из-за волков. Ладно, ребят, если вам понравился этот ролик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал Тёмы Плея, S1 Бирука. Ну и всем пока-пока. Пока.